Годовые кольца молчания. Своим молчанием год за годом ты выращивал на моей голове крепкие ветвистые рога, вытягивал из меня кальций моего внимания и закольцовывал его в этих роговых стенах рога. Твое молчание было зодчим этих биоинженерных сооружений. Посмотри, как красиво, полюбуйся результатами своего творчества. Проблема лишь в том, что все мое внимание теперь находится вне тела, вне головы. Оно обустроилось внутри этих замечательных рогов домов. И если ты хочешь быть со мной на расстоянии вытянутой руки, лицом к лицу, телом к телу, то что же делать с моим вниманием? Оно никак не хочет возвращаться в мое лицо и тело. Оно смотрит на тебя, твое лицо и тело из своего домика. Я здесь и сейчас, а оно где-то там, вне моего тела и головы. А ты смотришь на меня и повторяешь как мантру: «Я здесь, я здесь, я здесь». И я смотрю на тебя и говорю, что я здесь. Но мое внимание убегает и пищит: «А я не здесь, я не здесь». Ты должен что-то сделать с этим, сбить эти рога на моей голове и не растить новых. Годовые кольца молчания.